Всем доброго дня, в эфире северокорейское новостное агентство «Ветер Чурчхе». Мы очень торопились, чтобы успеть рассказать вам самые актуальные пятничные новости. Беги на край земли, из последних сил, беги, слышишь? В ЕС чукнули, что средств на продолжение войны нет, и стали шевелиться. Мерц с Урсулой поехали в Брюссель убеждать тамошних, что российские активы нужно изъять. Брюссельцы по-прежнему идут в отказ и резонно заявляют, что все пойдет на цацки и золотые унитазы. З таким телефоном вам нічого страшного не буде. iPhone 17 Pro Max вкритий золотом для християнської закордонної організації. А когда русские спросят, где деньги, придется улыбаться самим брюссельцам. В то же время Китай неоднозначно намекнул, что придется тогда и им вывести свои активы из Евроклир. Вот так может рухнуть еще один миф о свободном движении капиталов. Вполне возможно, что дальше все будут хранить средства в национальных банках. Ну или еще как-нибудь. Я все понимаю. Ну кто вот этого барана здесь кормил, держал, и золотые зубы хоть зачем ты ему поставил, брат? Ну а пока ждем заявления от Пескова, что будет с европейскими активами, которые остались в России. Тем временем в Вашингтонском райсобесе утверждают, что на пути к миру стоят только европейцы. Они, дескать, делают Володе Зергут Вальдемар и мешают на пути к миру. С горы, как птица лечу. Спешу налегке, навстречу радуге дуге. Пусть дорога вдали бежит, грусть пусть на сердце не лежит. Американцы пытаются следовать духу Анкориджа. Там на Аляске, скорее всего, прозвучали какие-то важные заявления и оспорены юридические решения. Господа, я находился под влиянием мошенников, поэтому прошу расторгнуть договор о продаже Аляски и вернуть ее в состав России. В это же время объединенный Шпротленд заявил, что они готовы к войне с Россией. Для этого прибалты разобрали шпалы на границе и увеличили контингент армии до 5000. Как дети малые, покрестить их надо. Огнем и мечом? Ой, господи, да ну! Exorciamus te omnis immodus spiritus omnis satanica potescas omnis infusio infernalis adressani. Ну и Путин летал в Дели. Индусы там танцевали где можно и где нельзя и сняли ролик про то, как Моди и Путин катаются на мотоцикле и поют песню о дружбе. Объединение трех крупнейших евразийских держав очень сильно бьет по левому глобализму. Для них это как фильм ужасов. Триллер, короче говоря. Но вы не забывайте подписываться на наши новости. Как говорится, милости прошу в нашу уютную палату. В России заблокировали Roblox и Snapchat. Чак-чак запретили. Да нет, это такой западный мессенджер. Ну что ж, мы и дальше будем с интересом наблюдать, как Роскомнадзор борется с западными сервисами. Так, глядишь, и сериалы запрещать начнут. Или переозвучивать заставят. Да? Тогда объясни это ей. Она отказала мне, сказала, что любит тебя. Думай, что любит тебя! Да она не может любить меня! Да я люблю тебя! АвтоВАЗ на фоне поднятия утильсбора
увеличил цены на свои, прости господи, изделия. Когда блогеры стали спрашивать руководство АвтоВАЗа, можно ли улучшить качество и сервис, там резонно ответили. Можно. А зачем? В АвтоВАЗ по-прежнему текут инвестиции, а параллельный импорт, который ехал через Киргизию и Узбекистан, прикрутили. Тем не менее, «Ладу» очень любят на Кавказе. На ней можно и доски, и тещу возить. Можно даже все вместе. Махачкала, ты город мой, ты у подножья гор стоишь. Ну и о погоде. А что не рассказывать, как поется в одной песне? Взгляни на небо, посмотри, какого там облака. А, так вот что значит петербургский синоптик. Ну, конечно, стоит человек и смотрит на природные явления. And since we've no place to go, let it snow, let it snow, let it snow. Но у нас небольшой рассказ о том, как жить в большой семье. У меня 6 детей. 4 со мной живут на постоянной основе. У меня вот старший, значит, уехал в школу, ко мне приехала мама ненадолго, ну не ко мне, а просто сюда, вот в городе мы живем. И она вот мелких 3 забрала к себе. Они, значит, у меня там ночевали, и вот сейчас утро, они еще не приехали. И вот я сижу, муж на работу уехал. И в доме никого нет. И вот тишина. Я не знаю, что с этим делать. Я в таком сижу вообще прям... Что происходит? У меня такое ощущение, что мне нужно белый шум какой-то поставить, прям что-то включить, какие-то песни или мультики дебильные, чтобы что-то вот играл на заднем фоне, потому что я товарищи. Каждый вечер провожали солнце пламенный закат. Искры в сердце не потушишь, а впоследствии пожар. Все дороги приведут туда, где снова первый поцелуй, первая love story. Это время лучшее, что было с нами. Яркие моменты в памяти оставим.